мне тут Бог послал. Зивга, это ты? Интересно, я кого-то хотел увидеть в моей берлоге. М? Гарик, работа. Да. Ничего, сочтемся. Ты им платишь? Нет. А что же они тебя не трогают? Почему? Трогают. Что-то незаметно. Сегодня получил последнее предупреждение. Ты что собираешься делать? То, что они хотят. Будешь платить им? Хотят драки. Будет им драка. В таком случае рассчитывай на меня. Я рассчитываю только на себя. Знаю, знаю, что в случае нужды найду у тебя помощь, но я рассчитываю на себя. В одиночку тебе с ними не справиться. Поглядим. Ладно. Если я понадоблюсь, я на старом руднике. У меня там шалаш. Женя, ты не знаешь, кто еще, кроме нас, не платит десятину? Твой братец. Сашка? Да. Что, он здесь? Неделю назад встретил его в американском баре. Ну все, пошел я. Пока. А я постираться решил, выходной себе устроил. Пойдем, накормлю вас чем-нибудь. Женька, здорово, таежник. Здорово, здорово. Женька, а белье твое не сварится? Подожди. Падайте. Ну что, я оленя завалил, будете? Ну как же. Давайте по глоточку. А? За встречу. Не разбавленный? Давай. Чистейший спирт. Тихо, тихо. Костер! Да на всю жизнь не спрячешься. Да это я по привычке. Твое плечо, Димка. Все в порядке. Не волнуйся. Все нормально. Все. Займись лучше обедом. Пусть заживет сначала, еще наломаешься. Отдохнем. И будем снимать золотишко. Доберемся до золотка. Доберемся. Мужики! Давай на память, а?
Эх! Приготовились, улыбочка?